Всем привет, с вами Developer, и сегодня мы поговорим о совмещении двух неповторимых и уникальных в своем роде игр Spore и Portal. Так получилось, что с этими играми я познакомился еще в детстве, примерно в одно время. Обе они поразили мое детское воображение и стали самыми любимыми, а также оказали на меня сильное влияние. И, думаю, не только на меня одного. Гейб вообще считает, что Portal 2 это лучшая игра, когда-либо созданная его студией Maxis. Про Spore вот таких официальных заявлений не было, но все мы понимаем, что это глобальный и реально удивительный проект, сильно опередивший свое время, в котором можно было вообще все. В общем, как уже стало понятно, сегодня мы поговорим о объединении двух лучших представителей жанра игровой научной фантастики, а именно пространственной головоломки под названием Portal и симулятором эволюции под названием Spore. Казалось бы, эти две игры вообще очень разные и объединить их довольно сложно. Однако в Spore можно создать практически все что угодно, а с дополнением Galactic Adventures Spore вообще превращается в самый настоящий движок для создания собственных уникальных игровых сюжетов и сценариев. Мы уже однажды мышапили Spore и Subnautica внутри споровского редактора. Видос еще набрал под 100 косарей просмотров, в общем, если кому интересно, можете глянуть. Но тот мышап был в первую очередь декоративным, и хоть я и смешал спорных и сабнатических персонажей, сюжета у приключений не было никакого. Сегодня же в нашем спорном ремейке Portal я постарался не только воссоздать испытательные камеры, но и совместить сюжет серии Portal и лор вселенной Spore. Но перед началом давайте расскажу о человеке, без которого этот ролик вряд ли бы вышел, а именно о спонсоре видео. Это канал Daxter, на котором ты можешь найти клевые и интересные летсплеи и прохождения по различным играм, а также крутые монтажи и смешные нарезки. Очень рекомендую посмотреть этот канал и подписаться, ведь Daxter старается радовать своих подписчиков крутым и разнообразным контентом, снимая как популярные игры, например CSGO или Mine, так и редкие и необычные, но при этом очень интересные прохождения, которые вряд ли вы сможете найти у других летсплейщиков. А еще он частенько записывает видосы со своей командой, Gamer Squad, из-за чего ролики становятся еще более смешными и насыщенными. Заходи на канал и отмечайся в комментариях под последним роликом каким-нибудь приятным словом. Давайте удивим парня, ссылка находится в описании. Перейдем к игровому мышапу. И начну, пожалуй, рассказ о том, как я это приключение создавал, а к сюжету его перейдем во второй половине видео. Используя редакторы статичных объектов и редакторы приключений, можно воссоздать тестовые камеры. И применять какие-то баги или выкручиваться, как это было в случае с Subnautica, нам не нужно. Потому что в лабораториях Aperture все довольно минималистично, ну, разве что за некоторыми исключениями. Камера, дверь, стол, счетчик уровней, кнопка, кубик и так далее и тому подобное. Короче, все это можно реализовать без модов с помощью старых добрых спорных редакторов. А некоторые объекты я вообще нашел в глобальной споропедии. Однако в редакторе приключений есть возможность не только в создании каких-то статичных объектов обстановки, но и также объектов взаимодействия. Хоть изначально список этих объектов ограничен, мы можем маскировать доступные нам объекты взаимодействия, например, ключи от полей под созданные нами объекты архитектуры или техники. И вот именно таким образом мы получаем для взаимодействия кубики и портальные пушки. Тадам, вот такой вот лайфхак. Но кубы и кнопки это все, конечно же, прекрасно, однако как дела обстоят с самими порталами? Ведь именно это и есть ключевая часть серии Portal. И, к счастью, порталы в Spore предусмотрены, и их можно создавать без каких-либо модов. Только не порталы, а именно телепорты, которые являются горизонтальными и ведут только в одну сторону. Изначально эта механика была добавлена в редактор приключений, чтобы телепортировать игрока с улицы внутрь здания. Однако при некоторых шаманствах эту технологию можно обернуть и в двусторонние порталы, а именно сделать сам телепорт невидимым, а порталы создать в редакторе. Однако таким образом мы можем создать только заранее заготовленные порталы. А вот как игроку создавать их самостоятельно, чтобы было все прям как в оригинале Portal? И на самом деле редактор приключений не предусматривает произвольное создание порталов в тех местах, где хочется игроку. Наверное, его создатели просто не додумались, что найдется вот такой вот чел вроде меня, который решит воссоздать внутри их редактора ремейк игры Portal. Однако, как ни странно, и тут я тоже выкрутился и создал такие порталы, которые становятся действующими и видимыми только после срабатывания определенных триггеров. И выглядит это так, будто сам главный герой их создает. А теперь, собственно, про главного героя. Его зовут Стэн, и он Грокс. Представитель той самой роботизированной расы, которая захватила центр галактики. Однако сам Стэн киборгом не является, что как бы намекает, что он попал в криокамеру этой лаборатории еще очень давно, когда Гроксы киборгами не стали. Сам Стэн, подобно чел, просыпается в камере исследовательского центра Aperture Planet и совершенно ничего не помнит и не понимает. А все, что ему остается, это проходить тестовые уровни. Первый уровень, разумеется, самый простой. Нужно просто поставить кубик на эту кнопку. А вот дальше уже появляются порталы и преграды, которые с помощью этих порталов надо преодолеть. Например, прочное силовое поле или смертельно токсичная жидкость. Как вы понимаете, сами преграды я взял из оригинального Portal. В самом раннем прототипе моего приключения были роботы-помощники, Атлас и Пибоди.
Однако в итоге на первых уровнях я решил оставить Стэна в полном одиночестве, чтобы ему не встречалась ни одна живая или цифровая душа. Ведь именно это явление делало первую часть Portal такой жуткой. В ней не было ни скримеров, не было крови, там были бесконечно пустые тестовые камеры и даже пустые кабинеты ученых. Все это создает чувство какого-то отчаяния, а также понимания, что здесь что-то не так. Собственно, когда Стэн понимает, что в этих вроде бы безобидных камерах никого нет, а также можно ему умереть, приходит явное осознание того, что он находится в каком-то очень странном, даже опасном месте. Когда Стэн преодолевает ограждение в виде силового поля с помощью порталов, а также токсичную жидкость с помощью суперпрыжка, он наконец-то попадает в камеру, где его ждет портальная пушка. И находится она там неспроста, ведь единственный путь в следующую комнату камеры преграждают турели. Поэтому Стэну ничего не остается, кроме как создать портал сквозь арт-версии в стене. И наконец-то встретить первое живое, если, конечно, можно его так назвать, существо на этой планете. Тестовый биоробот по имени Ерипон сообщает Стэну, что так же, как и он, когда-то давно застрял здесь и уже не надеялся увидеть кого-то разумного. А время не щадит ничего, в том числе и стены тестовых камер. Из-за чего в одной из них, как раз той самой, в которой застрял Ерипон, образовался пролом, ближе к потолку. К счастью, Стэн подобрал портальную пушку, и теперь может создать портал, выстрелив сквозь дыру в стене. И вуаля, Стэн создает портал и попадает аж на стены испытательного полигона. А дальше Ерипон рассказывает ему, что он лишь простой робот-испытатель, который застрял навсегда в одной из тестовых камер. И жил он, подпитывая свои батареи от энергии магнитного поля планеты. А также говорит он Стэну, что нужно посетить сам исследовательский центр, чтобы понять, что происходит. Стэн со своим новым напарником направляется в сам исследовательский центр, где обнаруживает покрытые паутиной ящики с фиолетовой пряностью, кубы-компаньоны, а также статую Стива. Для тех, кто не знает, Стив — это то самое существо, которое в финале спор встречается нам в центре галактики. И говорит он о Солнечной системе и Земле. Так вот, с информацией о памятнике Стива Стэн узнает, что сам комплекс был построен по образу и подобию земного, для развития и исследования земных технологий. Что, кстати, интересно вписывается в сюжет обоих игр. Ведь в спор действительно есть планета Земля, только вот она полностью пустая, и на ней ничего уже нет. А во вселенной Half-Life после прибытия Альянса большая часть Земли просто вымирает. Поэтому Стив и его империя Массари вполне могли исследовать Землю после ее атаки Альянсом, и даже воевать с ним, ну и собственно изучить найденные на Земле ценные технологии. Однако Стэн ничего этого пока не знает, он знает только то, что ему говорит Ерипон. А именно то, что нужно обязательно попасть в главный зал управляющего искусственного интеллекта Спортус, что, собственно, является очевидным ремейком названия GLaDOS. Да, по сюжету в GLaDOS вселяется разум Стива, как говорит Ерипон. Однако за много лет, а также после страшных и неизвестных событий, внутри GLaDOS может оказаться и кто-то другой. Но не суть. В общем, Стэн таки добирается до управляющего зала GLaDOS, где она уже ждет его вместе с Тортом, и произносит свою коронную фразу, как бы намекая, что они со Стэном уже знакомы. It's been a long time. How have you been? И на этом приключение заканчивается. И, кстати, заканчивается оно не потому, что мне так захотелось, а потому что я просто достиг максимального количества сюжетных актов. Однако не заканчивается история Стэна, ведь ему предстоит еще во многом разобраться, а главное вернуться домой. Но вряд ли ему понравится то, во что превратился его дом. Но почему не роботизированный Грокс просыпается в заброшенной лаборатории Империи Массари, которая, кстати, по сюжету спор также бесследно исчезла из галактики? Почему проходит он уровни с помощью технологии Земли, планеты, которая вообще была захвачена Альянсом? Короче, тут просто огромный размах для сюжетных теорий. Поэтому всех, кого заинтересовал, предлагаю написать в комментарии свои версии происходящего. Какой-нибудь самый крутой коммент с теориями я даже закреплю. А еще во время создания приключения индикатор сложности достиг предельного значения и не давал больше ничего создавать, из-за и без того большого количества зданий и стен. Однако спасибо большое Ракши за то, что помог найти мод, убирающий это ограничение и работающий на стимовской версии. Да и вообще всем ребятам с моего Discord сервера, кто этот мод пытался найти. Кстати, кому интересно, ссылка на мой сервак в описании. Само приключение доступно в глобальной споропедии, его можно найти, написав в поиске Sportal Aperture Planet. Ну а если у вас спор пиратский, то можете скачать его у меня в группе ВКонтакте. И заодно можете туда вступить, потому что туда еще выкладываю свои песни и всякие интересности. Вот такой вот игровой мышап у меня получился. Спасибо всем, кто посмотрел, и да хранит вас всемогущий G-Man.